смотрите информационную программу «Вести Тимана-Сосногорск», в студии Мария Ледовских. Здравствуйте. Коротко о главном. Комфортный город. Рабочая группа обсудила планы дальнейшего благоустройства Сосногорска. Коллекция наград. Коллективы Дома детского творчества начали сезон с побед на республиканских, всероссийских и международных конкурсах. Безопасный праздник. Сотрудники отдела надзорной деятельности и профилактической работы напоминают о правилах использования пиротехники. В Сосногорске состоялась отчетно-выборная конференция «Коми народа». Ее участники подвели итоги работы местного представительства МОД «Коми Войтер» и обозначили планы на будущее. С приветственным словом к участникам конференции обратились глава Сосногорского района Ильдар Махмутов и заместитель министра национальной политики Республики Коми Станислав Бушков. Ежегодные конференции «Коми народа» – это площадки для обсуждения очень важных, острых и насущных вопросов, которые волнуют наших жителей. Здесь обсуждают социально-экономические темы, вопросы этнокультурного развития, исторической самобытности и многое другое. Сегодня на первом плане, конечно же, вопросы единения и патриотизма. Именно вы поднимаете многие вопросы, идущие от сердца нашего народа. Наша общая цель – преобразить родной Сосногорский район, сделать жизнь наших жителей максимально комфортной. И очень важно уметь слышать и понимать, чем живут люди. От всей души желаю вам плодотворной работы, успехов в реализации намеченных планов, сильной и сплоченной команды единомышленников. Уважаемые делегаты, желаю вам плодотворной работы. Пункты резолюции, адресованные органам исполнительной власти, обязательно войдут в итоговый перечень, по которому работа будет вестись и в следующем 2024 году. В рамках конференции общественники заслушали итоговый доклад председателя Сосногорского представительства МОД «Коми Войтер» Ирины Ушаковой. Она отметила, что за отчетный период общественное движение приняло участие во множестве культурно-массовых и просветительских мероприятий, а также инициировала рассмотрение и решение важных социально значимых вопросов для Коми народа. Председатель поблагодарила делегатов за активную работу и подчеркнула, что не все проблемы решены. Есть над чем работать и в будущем периоде. Предлагаю делегатам конференции направлять свои вопросы и предложения не только в ходе ежегодных конференций, но и в течение всего года в адрес правления Сосногорского представительства МОД «Коми Войтер». Представитель управления ЖКХ также отчиталась перед присутствующими о проделанной работе в рамках проекта «Формирование комфортной городской среды» за 2023 год и обозначили планы на будущий период. Предусмотрено чуть более 12 миллионов рублей. Значит, будет благоустроено 6 территорий. Это 2 парковых и 2 общественных территории в городе. В поселке Нижнем Одессе будет благоустроена 1 общественная территория. В поселке Вайвош 1 дворовая территория. Отметим, что общественное движение МОД «Коми Войтер» принимает активное участие во всех значимых для района, республики и страны вопросах. В столь непростой для нашей страны период общественники прикладывают всевозможные усилия, направленные на помощь нашим бойцам, находящимся в зоне СВО, за что их лично поблагодарил руководитель Центра Сосногорск-Донбассу Владимир Жигунов. Здесь огромное количество людей, именно даже из делегатов, и из гостей, которые не раз бывали в нашем центре, и есть у нас особые контакты и со всеми вами, вы достаточно таким большим чувством все это приходите, приносите. Огромное говорю спасибо вам всем присутствующим. И все вместе делаем большое и великое дело. В завершение работы участники конференции избрали правление и председателя Сосногорского представительства МОД «Коми Войтер» и делегатов 13-го съезда Коми народа Республики Коми. В администрации Сосногорского района состоялось заседание рабочей группы, на котором рассмотрели проекты, задача которых – продолжить благоустройство города. Это программа формирования комфортной городской среды и всероссийский конкурс среди малых городов. Андрей Калиничев продолжит. В следующем году в Сосногорске благоустроят территорию между 17-м домом на улице Горького и 4-м на улице Гоголя.
Это стало возможным благодаря победе во всероссийском конкурсе лучших проектов создания комфортной городской среды в категории «Малые города». Сосногорск. Проект благоустройства общественной территории. Давайте поаплодируем. Успешный опыт необходимо повторить, уверены в администрации муниципалитета. На сегодняшний день завершен отбор предложений от сосногорцев на очередное участие в программе. Общее число заявок, поданных на бумажные носители, 221. Заявки поступили по разным направлениям. Это и поступили заявки, люди предлагают в Сосногорске создать набережную. Это и благоустроить пустырь за домом 25 в 6 микрорайоне. Это и площадь ДДТ, и площадь имени Гагарина. Дворовые территории люди предлагали, хотя отбор проводится среди общественных территорий. Рабочая группа отобрала 3 народных предложения, одно из которых будет заявлено для участия во всероссийском конкурсе. Это создание набережной на берегу Ижмы, благоустройство территории возле 3-й школы и работы в сквере железнодорожников и прилегающей территории. После голосования, которое пройдет в начале следующего года, победившую заявку рассмотрят в Москве. В случае победы работы будут проведены в 2025 году. На мой взгляд, они все 3 заслуживают одобрения. Но с моей точки зрения, конечно, более значимый это проект в 6 микрорайоне, недалеко от 3-й школы, вот этот пустырь, потому что это действительно территория, через которую идет очень большое количество людей каждый день. Вот, это проект расширения и облагораживания сквера железнодорожников между улицей Зои Космодемьянской и Горького. Ну и, конечно, больше всего вопросов, и такое достаточно у нас состоялось бурное обсуждение, вызвал проект набережной в реке Ижма. Также члены рабочей группы рассмотрели дизайн-проекты благоустройства общественных территорий в рамках программы формирования комфортной городской среды. Это первый этап обустройства аллеи Славы рядом со сквером Победы и работы в семейном парке Юготлум, где планируется ремонт освещения, расчистка от ненужной растительности и покраска ворот. Также обсуждались и варианты расширить возможности любимого места отдыха сосногорцев. Сделать мини-сцену для выступления каких-то детских коллективов нашего города и, может быть, коллективов приезжих с разных ближайших городов. Также поднимались вопросы, чтобы добавить освещение не обычного светлого, а с разными цветовыми оттенками, чтобы подсветить деревья. Это будет актуально и в зимний период, более радужно-красочно, и в летний период, когда ты со стороны дороги можешь наблюдать такое цветное красивое решение непосредственно в самом парке. Работы по обустройству аллеи Славы и благоустройству семейного парка Юготлум пройдут в следующем году. Напомним, в этом, благодаря программе формирования комфортной городской среды, преобразились пешеходная зона между 6-м микрорайоном и Сосновкой и территория напротив 7-го дома в 6-м микрорайоне. Андрей Калиничев, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. В сентябре в Доме детского творчества стартовал новый сезон. И уже к Новому году танцевальные и вокальные коллективы собрали коллекцию наград на республиканских, всероссийских и международных конкурсах. Подробности в нашем репортаже. Первая половина творческого сезона для коллективов ДДТ стала удачной. Участники студии шоу-танца «Согдиана», начиная с сентября, посетили 4 крупных фестиваля, 2 республиканских в Ухте и 2 международных в Петербурге и Ярославле. В общей сложности представители коллектива привезли в Сосногорск более 60 золотых наград в различных номинациях. У нас почти каждый ребенок в студии является солистом. И у каждого солиста в багаже по 3, по 4 сольных танца. И благодаря этому мы очень массово везем танцы, по 40 танцев можем вести, по 60 танцев можем вести на фестиваль. Благодаря фестивалям мы развиваемся как танцоры быстрее, выше, сильнее. Чем больше фестивалей, тем быстрее мы становимся профессиональнее и лучше. А участницы ансамбля русской народной песни «Молодая канарейка» впервые побывали на международном фестивале-конкурсе детского и юношеского творчества «Звезды столицы», который проходил в Москве. Там девушки выступали как группой, так и сольным. Этот фестиваль нам подарил очень много положительных эмоций. Мы познакомились с другими коллективами
И вообще эта поездка была очень долгожданная. Мы готовились к этому событию вообще 2 года, потому что тогда объявили карантин по России это из-за вируса, и нам отменили поездку, отменили сам вообще конкурс. И вот спустя 2 года Москва сделала опять конкурс, и мы собрались и поехали. Ты не стой надо мною, не качай головой, мне не быть за тобой. Мне не быть за тобою, мне не быть за тобой, а мне быть побывать за белым румяным. По результатам выступлений 4 солистки ансамбля и смешанная группа стали лауреатами 1-й степени. На 3 фестивалях успели выступить участницы студии современного танца «Вдохновение». И на всех смогли войти в тройку победителей в различных номинациях. Завоевали 1-е и 3-е места на республиканском Dance Integration в Ухте, 2-е и 3-е на международном «Щелкунчик» в Котласе и стали лауреатами всероссийского «Твори сердцем» в Сосногорске. Каждый конкурс, когда мы куда-то выезжаем, мы, конечно же, основательно готовимся. Девчонки стараются, особенно еще родители помогают нам в этом. Конкурс международный – это немножко другая ступень, где мы должны показать не только свое мастерство, но и отстоять свой Республика Коми и город Сосногорск, особенно ДДТ. Сейчас творческие коллективы ДДТ готовятся к новым фестивалям и конкурсам, которые состоятся в наступающем году. Юные таланты готовы прославлять Дом детского творчества и родной город вновь и вновь. Полина Вивденко, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. Тем временем на площади возле Дома детского творчества появилась новогодняя ель, а также снежные фигуры – символы уходящего и наступающего годов. Над скульптурами зайца и дракона трудится Виктор Сосин. Этим ремеслом Виктор Александрович занимается уже почти 50 лет. Сначала эскиз нарисуешь, что сделать, как вот, и потом только уже это начинаешь делать. Ну, ходишь вокруг фигуры и смотришь, где срезать, где добавить, где, ну как-то вот. И потихонечку получается, сразу не получается, но дня за 3 уже фигуру видна, а потом красить, потом проливать водой, чтобы в оттепель они не падали. С инициативой создания фигур выступила директор Дома детского творчества, депутат районного совета Екатерина Борисова. Также ее идеей было около полугода назад украсить площадь цветными светодиодными гирляндами. В Новый год такое убранство очень актуально. Мы включаем фоновую музыку для жителей города, чтобы все-таки почувствовать это новогоднее настроение. Также у нас в планах провести конкурс на лучшего снеговика среди объединений Дома детского творчества. И в ближайшее время, я думаю, что мы его проведем. К слову, Новый год многим хочется отпраздновать ярко, шумно, поэтому в ход идут фейерверки и бенгальские огни. Однако далеко не все относятся к использованию пиротехники ответственно и обращают внимание на ее качество. Сотрудники отдела надзорной деятельности и профилактической работы ежегодно напоминают сосногорцам о правилах эксплуатации пиротехнических изделий. Подробности далее. К концу года сотрудники отдела надзорной деятельности и профилактической работы подводят итоги. В Сосногорском районе случилось 73 пожара, на которых погибло 6 человек. Основные причины пожаров – это у нас неосторожное обращение с огнем, в том числе, которое привело к гибели людей, нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации печи. Ну и основная еще причина пожара – это недостаток конструкции изготовления электрооборудования, то есть в основном это короткое замыкание. Вот. Также у нас произошли пожары по причине, в том числе, умышленных действий в результате поджога. Во время зимних праздников риск пожара возникает и в связи с использованием пиротехники и электрических гирлянд. Гирлянды лучше не вешать на елку, текстильные и бумажные поверхности. Нельзя оставлять их включенными, когда уходите из дома. Что касается пиротехники, важно внимательно читать инструкцию. Необходимо лучше, наверное, выйти на улицу, на безопасное расстояние от строений, сооружений, соответственно, безопасная зона для людей, и запустить соответствующие пиротехнические изделия. Вот, соответственно, пиротехнические изделия покупать необходимо в сертифицированных магазинах,
то есть которые имеют все соответствующие инструкции, сертификаты соответственно на данную продукцию. Сертификаты продавец обязан предъявить по требованию покупателя. Что касается детей, разрешать им использовать пиротехнику можно только под присмотром. Все изделия имеют ограничения по возрасту, которые указаны в инструкции. Согласно законодательству, у нас продажа вообще пиротехнических изделий запрещается детям младше 16 лет. Вот, то есть, но при этом даже имеются условия, что дети от 16 до 18 лет приобретают определенную продукцию. За нарушение требований противопожарной безопасности предусмотрена как административная, так и уголовная ответственность. Если соблюдать правила, праздник пройдет весело и без последствий. Напомним, что в Сосногорске в новогоднюю ночь салюта не будет. Об этом сообщил глава муниципалитета Ильдар Махмутов. Он подчеркнул, что во время проведения СВО салют неуместен. Полина Вивденко, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. В местной организации ветеранов Сосногорского района прошел музейный час с сотрудниками историко-краеведческого музея. Для собравшихся подготовили рассказ с презентацией об истории празднования Рождества и Нового года, а также о том, как появились атрибуты праздников – елка и игрушки. Музейные работники и ветераны увиделись уже не в первый раз. Они уже к нам приходили, проводили с нами мероприятия по изготовлению подарков для мамы, открыток, подарков для мамы. Мы это все присутствовали здесь. Это было очень интересно. Они подготовились. Они подготовили все материалы, они нам все показывали. Мы как дети сидели, радовались и делали эти открытки. К нам, когда приезжали ветераны Синты с Ижмы, мы в музей ходили, ижемцы там попробовали рисовать нефтью. Им очень понравился мастер-класс, они домой так открыточки взяли. По завершении увлекательного рассказа работники музея предложили собравшимся раскрасить деревянную заготовку под елочное украшение и оставить себе в качестве сувенира. В нашем музее очень много проводится мастер-классов, очень популярный нефтью. Мы рисуем и на бумаге, и на спилах, вот создаем разные открытки. К каждому празднику мы готовим новый мастер-класс, который не похож на предыдущий. Сотрудники музея приглашают всех желающих посетить мастер-классы и осмотреть новогоднюю ретро-экспозицию. Необходима предварительная запись по телефону 54602. О спорте. Сегодня на ледовой арене Звездного стартовали игры на Кубок Деда Мороза. Турнир этот ежегодный. В этом году на лед вышли команды 15-16 годов рождения. На протяжении нескольких лет мы проводим Кубок Мороза для детей младшего школьного возраста. Это дети 1-2 классов. Задача просто ребятам, чтобы познакомились друг с другом, поиграли в хоккей, учились хорошему в хоккее. Наша съемочная группа побывала на играх столичных команд. Но всего за призовые места борются 5 команд из Сыктывкара, Сосногорска, Ухты и Салехарда. 5 встреч были запланированы на сегодня. В субботу пройдет еще 5 игр. Они начнутся с 9 часов утра. Награждение запланировано на 3 часа дня. Также добавлю, что сегодня в России отмечается День отечественного хоккея. В завершение выпуска коротко о погоде. В выходные столбик термометра будет находиться в пределах от -4 до 0 градусов, преимущественно без осадков. Значительное потепление повлечет за собой изменение дорожных условий. В связи с этим госавтоинспекция предупреждает о возможном осложнении дорожной обстановки в связи с потеплением. На этом пока все. До встречи в ближайших выпусках. Всего вам доброго. Военная служба по контракту. Работа для настоящих мужчин. Для заключивших контракт предусмотрены социальные льготы, гарантии и выплаты. Подробности по телефону в Сыктывкаре 32 15 88.